Всем привет, привет, привет. Со мной моя сестра Алиса, я Кира. И моя вот маленькая вот такая сестричка. Привет! Сегодня мы будем играть челлендж «Не запей». Смотрите, какие у нас закуски. Ну, короче, увидите. Да. Давайте, нет, кто первый? Я. Так, надо подождите, тут бумажка развернулась, но я не читала, не знаю. Давай. Я. Давай. Сухари! Это, короче, сухарик, который после него хочется пить. Короче, моя сестра съела острый сухарик, и ей как-то это не острый. Он не острый, он сладкий. Сейчас, ребятки. Давайте не одям. Она на минуточку. Я же говорила, она на минуточку. Я даже не минуты. Так, дальше я вытягиваю. Блин, главное, что не Барни. Или не блинчик, или не это. Главное, что это Барни! Короче, Барни, обожаю Барни и шоколадки. Тем более. Как хомячок. Короче, я проживала, и пить вообще не хочется. Вот у нас вода, если мы захотим. Следующий чайник мы давай, давай. Тебе чипсы. Короче, ну-ка съем. Моя сестра уже еще один сухарик захомячила. Да, ага. Так, молодец, Ник. Все, дальше. Опять Алиса. Да. Опять Ника. Радуга. Радуга. Это у нас вот такая вот конфетка. Да. Скитлс, но мы написали радуга. Да, она кислая. Короче, ждем пока Ника... Ой, пока Алиса съест чипсов. Радугу. Ой, радугу какую. Просто я такие чипсы обожаю. Но Ника попались. Да. Так, короче, Алиса съел. Дальше вытягиваю я, а потом Ника. Да. Шоколад. Нет, потом я, потому что Ника вытягивала только что. Нет, я. Ты же вытягивала. Я. Что это? Нет, это я не буду. Нет, это какой-то лист другой. Так, короче, я хочу выбрать. Ну, она не сосалку, да, она не сосалку. И все, больше нельзя. Шоколад. Так, куда вытягиваешь? Нет, Катя, не надо, мы уже эти пробовали. Это вкусно, что ли, на паузе? Ну и что? А сидите, Ника. Давай, вытягивай, Ник. Вытягивай быстренько, главное не сосалка. Конфета никто не обманывал. Конфета. Кто так написал? Конфета ты. Конфета. Сейчас не сосалка. Ага. Короче, вытягивает дальше Алиса. Сосалочку вытянет. А что за шоколад, если он был? Давай, Алис. Ладно, шоколадка. Палочка. Блин, мне хочется блинчик. Давай, пока жуй, мы тебя ждем. Я ничего не проспала? Ну все. Все? Сейчас я вытягиваю. Да что тут опять палочка делает? Да, вытягиваю.
Не попался. Блин! Ой, смотрите! Оливка. Сосалка. Ням. Как я и хотела. Сейчас. Короче, всем пока-пока. Вы были на канале Кира Шоу. Давай, кушай. Мы были на канале Кира Шоу. Короче, нет, мы были на канале... Ой, Алиса Супер Салют, Кира Шоу и Ника Сестра. Всем пока-пока. Точнее, канал называется... Пока-пока. Нет, у нас не будет такой канал называться. У нас канал будет, знаете, как называется? Ника ТВ. Алиса Супер Салют и Кира Шоу. Всем пока-пока. Ставьте лайк, побольше лайк. И подписывайтесь на мой канал. И подписывайтесь на Улыбочку. Да такого не бывает, Алис. На Улыбочку. На Улыбочку. Ну пока.